5 ошибок при уходе за замшевой обувью. Первое – использование жесткой щетки. Лучше воспользуйтесь щеткой с мягким ворсом или ворсом средней жесткости. Второе – протирка мокрой тряпкой. Из-за этого ворсинки кожи слипаются и вытираются. Третье – чистить кремом. Любой жир губителен для ворса. Используйте только специальные уходовые средства, предназначенные для замши. Четвертое. Сушить без распорок и на батарее. От этого материал неправильно усаживается и портится. Пятое. Постоянно подвергать замшу намоканиям и хранить в сырости. Чтобы защитить свою обувь, используйте специальные водоотталкивающие спреи пропитки.